Привет! Новый день и, как видите, новая лежанка. Сегодня я хочу познакомить вас с лежанкой из новой коллекции птицы. Эта лежанка выполнена из немецкого хлопка с принтом птички в стиле пэтчворк. Внутри лежанка, на видео мех этот имеет такой вот голубоватый оттенок, на самом деле он немножко в цвет Тиффани, но, к сожалению, камера не передает этот оттенок, поэтому он как бы с голубым кажется. Вот, украшена лежаночка бантиком. Бантик по желанию можно отстегнуть. Вот с такой вот красивой жемчужинкой. В комплекте две подушки для удобства вашего питомца. С одной стороны хлопок, с другой стороны мех. Вынимается перинка, толстенькая такая, очень мягкая.